забирай. Да забирай. С твоей стороны выпало. Еще, Вовка. Еще летят. Упал вроде. Еще подняли, Женька. Вовка, давай быстрей. Вовка, ложись там. Вовка, летят на нас, на меня. Летят с моей стороны. Не понял. Это высоко. Женька, еще летят. Быстрей, перезаряжайся.
Ну, селезень, да? Голова уже зеленая. Крыло, да? Шелый хвост, видишь какой? Ну и такой же, в прошлый раз стрелял. Хорошие уже. И жирные. Конечно, жирный. Хвост есть? Да, уже. Завитушечка есть.